Мы постараемся провести есть депутаты, которые как бы не оказались продажными, да, будем стараться довести, вы знаете, как работает наша полиция, да, то есть да, мы да. будем стараться довести это дело до конца, потому что там явные признаки уголовного нарушения, это 190-е мошенничество. Они не имели права с вас снимать деньги на протяжении вот этого всего времени, то год или полтора, они незаконно с вас получали деньги. Не оказывая те услуги, которые они, во-первых, должны были оказать, а во-вторых, они не имели права по закону. У них в КВЭДе этой деятельности не предусмотрено. То есть это чистой воды мошенничество. А еще вопрос один можно? Да. Скажите, пожалуйста, мы понимаем, что эта территория как бы прикреплена до рынка. Нет. Нет, эта территория не прикреплена для рынка. Вы 25 гривен официально платите Но, в да. рынок. Это за те условия, туалет, ну, да, вода да, и свет. За то, что сделали они, они вам не, условия вам не создали. За что они у вас берут деньги? Вы сами подумайте. У вас есть вода? Нет. Вы пользуетесь рынком, вы ему платите 25 гривен. У вас есть свет? Нету. Вам облагородили территорию, сделали ровное, чтобы уклона не было, и ваши лавки не валялись. Вас закрыть, закрепили, кроме вас, от дождя закрыли. Вас закрыли от пыли с железной дороги. Они свои, вы хотя бы на этом условии можете, могли уже не платить деньги. Понимаете, они не выполняют свои обязательства. Но уже не считают то, что они просто мошенники. По кведу они не имеют права этим заниматься. Я, я понимаю, Это все равно, что я одену сейчас парковщика и буду говорить, что я с вас буду собирать да, деньги. Ставьте машины и. Да, да. удовлетворение а потребностей этого... населения города Украины. Поэтому все за вас за вас, ну кроме капу, которые ну, ясно, ясно. будут естественно какие-то выдвигать условия, запугивать или вы торгуете ли вы, мы будем каждое воскресенье до выяснения обстоятельств приходить сюда и вам помогать. То есть мы будем обеспечивать вам со своей стороны все, что можно, защиту ваших прав. Хорошо, вот. только Телефоны раздавали вам. предыдущий раз, да, ходили есть, есть, листовки. Поэтому, есть, если вы между собой общаетесь, если у кого нету, то тогда делитесь. Мы всегда находимся в городе Украинки. Есть активисты, есть самооборона города Украинки, которая готова всегда в любой момент на ваши требования пройти помочь. Депутаты сегодня собрались с целью для провести мероприятие по защите прав предпринимателей. В чем заключается? суть защиты. Есть фирма Пегаз Транс, которая решением горсовета нашего уполномочена организовывать здесь проведение выездной торговли. Но по факту они ничего не организовывают. Почему? Потому что они не обеспечили людей, надлежащие не туалетом не электроэнергией, не водой, самым необходимым. Они не создали для них э, территорию, не подготовили для проведения вообще торговли. Но это как бы второстепенно. Ни стоянки, ни подъезда, ничего. Да, это второстепенный вопрос. Самый основной вопрос это то, что по КВЭДу они не имеют права вообще этим заниматься. То есть я здесь усматриваю шахрайство, 190 статья Уголовного кодекса. То есть люди, не имея на это права, они за собирают деньги. На каком основании? Непонятно. От того, что есть решение исполкома, значит, они должны были на основании этого решения свою деятельность привести в соответствии с законодательством и потом уже этим заниматься. То есть это продолжается уже полтора года. Если посчитать, приблизительно сумму может каждый высчитать. По 75 гривен человека, минимум 30 человек, умножайте каждое воскресенье и полтора года. Вот вам сумма. Там будет точно я не помню уже в районе сколько, там 300 или 400, все. То есть попираются полностью права конституционные, как предпринимателей, которые здесь торгуют, так же и не защищаются права жителей Украины. Вот мои игрушки, я шею. Он пришел, а то я взял, кинул, я собираю, я говорю, мне 70 Я инвалид Другі групи Перебросил лавок, розвернув. Да? Да, да, так, так, от як політіли ігрушки, хорошо, що суку бро так же не можна делать. Я говорю, я пожала, що я там зайнялася міського. Двадцять 25 гривень ринку заплатити, 73 ну, гривень в п'ять гривень взяти. Предприймаєте іграшки хоче 20... продати. Двадцять гривень. Предприйматі платять в бюджет. В бюджет а ринка. За то, что Спасибо рынок предоставляет вам, туалет, электроэнергию помогают, да. и воду. За что стран снимает деньги, никому не понятно. Никакие условия, ничего они не организовывают. Все, что они организовывают, они говорят, где кому стать и с чем торговать. Все. Эта организация может и каждый человек самоорганизоваться. Поэтому чистой воды и мошенничество. Здесь нельзя сидеть, такие мене ігрушки падають, що ви робите, давай платить. Що ви робите? За чим? Ти не повинна тут сидіти, ти на мене, мені 80 років. Ні, це не було не неділю. Чи в суботу, чи неділю, я не пам'ятаю. І говорить, що ти не добавлю стояти, стань там. Невідомо вам особа підійшла. Ні, оцей, що він тут ходить, каже, що я афганець. Вони навіть торгувати, я кажу, я совсем рукам ми шию У мене руки попухлі, говорю, так не можна. А я, кем я... Кем він, він сказав, що адміністратор. Ну, Аністратор ринку говори... чи да. якось підприємство. Ні, цього вроді ринку чи цього такого я не знаю. Він сватився, полетів у мене в оте все, ну, хіба ж так можна.